Перед началом видео я бы хотел сказать то, что изначально вместо этого видео должно было быть совсем другое. Но так как я не успеваю доделать это видео к концу года, вы сейчас видите этот сборник. Всем удачи и всем хорошего Нового года. Короче, давайте начнем. Какая Зельда, я хочу Бравл Старс. Эй, Крис, зацени, главный приз твоя мать. А еще в этом году было то, что должно было быть очень значимым, но в итоге всем на это было плевать. Нет, я сейчас не про Новый год, а про Sonic 4 эпизод 1. Но кто же по итогу виноват? Sega за то, что завышала фанатам ожидания, или же фанаты за то, что завысили себе ожидания? Виноват я, потому что никому мое мнение нахрен не всралось. И мало того, что Генри на какой-то хрен понадобилось включать огромную чернильную машину, так его еще и не особо пугает огромный труп мультяшки, в котором почему-то гаечный ключ. Реально, Джоуи, чем ты тут занимался? И тут мы видим самую главную проблему всех погонь в Батим. Или тот, кто нас догоняет, есть, или нету, или он где-то застрял. Мы встречаем глухую Эчувыру в обтягивающих и штанишках. Сокращенно Сэмми. Ну а дальше идет интереснейший ряд головоломок, который я не буду описывать, потому что выйдет что-то типа Скибиди туалет, шакали, ташкудишку, сигмы свинки, дабы чушпан из крулпа не забайтили высадил во флером камераменом. Иначе OG автор расчехвостит и заруинит его вайп, что зафорсит по маскам в лакшери шмоте, ливнуть с пати G туалета.